Прикинь, папа маму бьет. Серьезно? Я сам слышал. Так ты слышал или видел? Слышал, это ночью было. Ночью? Папа маму бьет? Угу. А еще ты там что слышал? Я уснул у них в комнате на маленьком диванчике. Так. А проснулся от того, что папа маму хлещет. Темно же было, ты как это мог увидеть? На слух. Знаешь, как там шлепало. И ты подумал, что это папа маму бьет. Ну не в ладушки же они играли, правильно. Там мама стонала. Кстати, и папа тоже. А папа-то почему? Точно. Мама сдачу сдавала, наверное. Шлепотня-то все быстрее и быстрее. А потом буф и тишина. Надрались, наверное. А я лежу, глаза закрыты, а сердце вот так колотится. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Как же я испугался, даже штаны написал. Скажи нашим подписчикам, чтобы к нам в Инстаграм подписывались. Не подписывайтесь, а то со смеха обоситесь. Там просто разрывные видосы.